Здравствуйте, друзья! Мы с вами в новой локации. Это город Фес, Марокко. Самый старый город страны и один из 4 имперских городов этого прекрасного государства. А в Северной Африке это вообще самый крупный центр исламской культуры и религии. И сегодня я расскажу вам об этом прекрасном месте и что здесь вообще можно сделать, чем заняться за несколько дней. Усаживайтесь поудобнее, а мы начинаем. Из аэропорта до города лучше всего добраться на такси, и займет это около 20 минут. Знаю 3 варианта, как взять такси в Марокко. Первый и самый дешевый. Вы договариваетесь с кем-то из самолета, чтобы доехать вместе. Я спонтанно влился в группу и доехал до города за 3 евро. Ехали на таком мини-автобусе, и мне, кстати, повезло, что одна из женщин говорила по-немецки, а остальные только по-арабски. Второй способ. Вы просто принимаете предложение одного из таксистов и едете индивидуально. Цена около 12 евро. А третий способ – использовать приложение InDrive. Оно работает как Яндекс.Такси или Uber. Но там вы еще можете сами предложить цену поездки, то есть поторговаться как на марокканском рынке. Я доехал до аэропорта за 7 евро. Оплата, кстати, только наличкой. Кто хочет попытать счастье на автобусе, показываю место остановки маршрута номер 16. Но никогда не знаешь, сколько его ждать. Стоимость 40 евроцентов. Это Марокко, друзья. Добро пожаловать! Территориально Фес состоит из 3 частей, и первая, самая интересная, которую обязательно нужно посетить, это Фес-эль-Бали. Это старая Медина, в которой и сосредоточено все самое интересное. Вторая часть города – это Фес-эль-Джадид. Он существует с 13 века. Его основали мариниды, клан, который управлял регионом и о котором мы еще поговорим. Поэтому в этом районе так много памятников именно той эпохи. И третья же часть города – это Виль-Нувель. Основан французами в 1916 году, после того, как в 1912 году Марокко стал протекторатом Франции. Основную же часть времени я провел в районе Старой Медины, в которую мы и отправляемся. Медина представляет собой самую большую пешеходную зону в мире. Здесь порядка 10 тысяч маленьких переулков, закоулков, которые все объединяются как бы в одну сеть. Здесь очень легко заблудиться, и поэтому хорошо бы иметь хорошую карту. Но, честно говоря, точной карты Медины в настоящее время не существует. Если у вас нет интернета, можете загрузить оффлайн карту Maps.me. Она меня выручила несколько раз, когда я заблудился в этих бесконечных переулках. Эти карты бесплатные. Также на стенах домов есть обозначения, которые тоже помогут сориентироваться. Вот, например, этот прямоугольный знак говорит о том, что эта улица соединяется с другой, более-менее большой улицей. А вот этот ромбовидный знак обозначает то, что переулок заканчивается тупиком. В таких местах находятся типичные жилые ответвления. Вот посмотрите, там дверь, окна, там живут обычные люди. А если вы не боитесь клаустрофобии, можете пройтись по самой узкой улице старого города. Там действительно узко. Мой первый полный день начался с бесплатного тура по городу. Ну как бесплатного? В конце 3-часовой прогулки гид заводит группу за угол, чтобы не привлекать внимание шуршанием купюр, и там ты как бы вынужден сделать пожертвование. Не то чтобы я не хотел его поблагодарить, но было в этом что-то крайне принудительное. Это просто нужно знать.
А вообще тур был великолепным. Абделали, так звали гида, 3 часа водил нас по знаковым местам Медины и рассказывал интереснейшие истории, частью которых я с вами сегодня поделюсь. Сайт для бронирования такого тура будет в описании. А теперь вопрос для вас. Как вы думаете, для чего в центре Медины, в центре старого города, вокруг главной мечети, в проходах установлены вот такие горизонтальные деревянные балки, и все люди проходят под ними? Ваши идеи и мысли пишите в комментариях. Лучшие комментарии именно авторов будут опубликованы в записях на канале. Glielo dico io, glielo dico io. Попадая в Медину, ты попадаешь в нескончаемый рыночный лабиринт, из которого иногда трудно выбраться, если карты не работают. Но вообще, если ты не звездный представитель Рублевки, и ноги твои ходят по земле чистой, и у тебя открытое доброе сердце, то тебе там будет очень интересно и даже комфортно. Первое место в Медине, о котором хочу рассказать, это переулок, в котором кроме картин ничего нет. Ты сворачиваешь на эту улочку, и обе ее стены завешены очень яркими, но разными работами. Там же в маленьком магазинчике я познакомился с Мосином. Он один из собственников, и также он сам рисует. Он рассказал, что их 4 брата, и все они художники. И помимо вот этой улицы с картинами, у семьи есть еще и большой магазин, в котором ты найдешь изделия, сделанные руками. Ну просто на любой вкус. Очень впечатлила карта Марокко в маленькой комнате, выполненной на полу, и все стены там увешаны красивыми картинами. Вы посмотрите на эту красоту. Туда было страшно наступить, чтобы что-то не сломать. Если хотите найти этот магазин, попросите Мосина или его братьев там, и они вас туда отведут. Он расположен всего в 2 минутах пешком. Добро пожаловать в Фес, Марокко. Меня зовут Мосин, и нас 4 брата-художника. Приглашаю вас к нам прикоснуться к магии искусства. Добро пожаловать! Так как я много фотографирую и снимаю, мне бросилось в глаза, что в Марокко просто нельзя снимать все подряд. Если снимаешь улицу, там не должно быть людей, или нужно спросить у них разрешение, что они попали в кадр. Особенно строго это по отношению к женщинам. Сначала, снимая улицы, я заметил, что женщины отворачивались от камеры или прятали лицо, а некоторые вообще громко просили не снимать их, и это звучало так, как будто я нарушил самый страшный закон. Тогда я и понял, что я делаю что-то не так. Даже когда в рамках экскурсии я ехал на переднем сиденье в мини-автобусе и периодически хотел снимать дорогу, движущиеся повозки там со слами и старые автомобили, водитель строго обрубал меня, говорил, мол, что нельзя. Честно говоря, он бесил меня тогда сильно. Но, к счастью, не все такие, как он, и компромисс всегда можно найти. Еще нельзя снимать мечети и государственные объекты. Вот там дальше я делал запись с мечетью на заднем плане, и ко мне подошел охранник парка и вежливо попросил, чтобы я сменил место съемки. Так что выбирайте место, где вы снимаете, и смотрите, кто вокруг вас.
Когда я только приехал и шел с вокзала в свой хостел в Медине, первое, что я начал снимать в городе, это был Королевский дворец, основание которого восходит к временам династии Маринидов, опять же, в 13 веке. Таким образом, мы переходим к достопримечательностям города. Этот дворец находится в городском районе Эль-Джадид, основанном династией Маринидов. И служил он в то время новой королевской резиденцией и центром правительства Марокко под властью Маринидов. Со временем дворец видоизменялся и достраивался, и был обнесен внешней стеной, красота которой завораживает. Дворец закрыт для посещений, поэтому вы не найдете продажу билетов, ну а мы лишь можем полюбоваться его прекрасным фасадом с площади Алауид. Другим уникальным свидетелем прошлых веков является мадраса Бунания. Этот дворец был построен в начале XIV века, и он считается самым красивым в городе. По своей функциональности это было учебное религиозное учреждение, и некоторые занятия проходили здесь, а некоторые в соседней мечети. Здесь могли размещаться до 60 учеников в 30 комнатах, значит, они жили подвое. Такая практика осуществлялась до 20 века. Похожие же школы есть и в Марракеше, и называется Мадраса Бен Юсеф. Фильм о Марракеше можете посмотреть по ссылке на экране или в описании к видео. Сейчас это место является одним из мест притяжения для туристов, потому что архитектура и внешний вид дворца не могут оставить людей равнодушными. Роскошь! Стены усеяны текстами из Корана. Дворец считается одним из самых впечатляющих зданий марокканской династии Маринидов.
А в районе Эль-Бали, это район Медины, вы должны посетить, думаю, один из самых аутентичных уголков города. Хотя, честно говоря, весь город — это уже сплошная аутентичность. Но да ладно, сейчас речь о площади Сефарин, где местные умельцы, ремесленники изготавливают традиционные предметы из меди, латуни, серебра и так далее, так как это было уже несколько веков назад. В общем, находясь здесь, ты понимаешь, что река жизни здесь течет в полное русло. Понаблюдать за всем происходящим можно за столиком ближайшего кафе с чашкой, конечно же, традиционного берберского мятного чая. Уличные музыканты привлекают к себе внимание, и за небольшие деньги они сыграют и станцуют только для вас. Вы, наверное, уже обратили внимание на то, что в архитектуре преобладают арки и красивая мозаика из мелких плиточек. Будь то здание мечети, общественного туалета или одного из 70 городских фонтанов или источников воды. Почему же арка? Если брать чисто физику, то арка выдерживает больше веса, чем горизонтальное строение. Арка — это сила. Арочное строение использовали римляне и, возможно, народы до них, потому что уже тогда они поняли, что именно такое строение выдерживает больше веса. Пример этому Колизей в Риме с его сплошными арочными окнами в стене. Если бы их не было бы и Колизея, он бы просто развалился под своим весом. И второй момент — арка — это символ общественного места в Марокко. То есть там, где есть арка, там есть доступ для всех жителей. Так вот, в случае с фонтанами, они все имеют арочную форму, как символ общественного места, потому что раньше люди очередями стояли здесь, чтобы наполнить большие канистры водой. А теперь вопрос для каждого из вас. Какую функцию несет эта цветная плитка на фонтанах, которыми украшены все 70 городских фонтанов? Пишите в комментариях. Лучшие ответы с именами будут также размещены в записях канала. При бронировании отелей в Марокко или вообще вы уже, наверное, встречали понятие «риад». Вот посмотрите, здесь у каждого предложения в Марокко стоит слово «риад». Не задумывались ли, что это значит? Риад — это один из видов жилья, обязательно с открытым внутренним двориком и с источником воды. Различает также еще один вид жилья — это дар. И превосходная форма всего этого — это дворец. Слово «риад» на арабском языке имеет 3 значения, которые проявляются в его архитектуре. Это здоровье, природа и математика. Разберемся по понятиям. Здоровье. Корни арабского слова «риад» связаны с таким понятием, как упражнение или прогулка, что нашло отражение в главной особенности риада. Он схож с внешним миром, позволяя жителям выйти на прогулку, не выходя из дома. Природа. Слово «риад» также ассоциируется с изображением сада или луга, так как внутренний двор подчеркивает связь с природой, своими растениями, фонтанами и солнечным светом. Математика. Лингвистическая связь слова «риад» с математикой проявляется в симметрии, манипулировании пространством и высотой зданий. А название «дар» получили маленькие квартирки, не имеющие такого внутреннего дворика. Дворцы же раскрывают идею риада в полной мере, то есть можно сказать, что дворец — это масштабированная версия риада. Сегодня риады символизируют путешествие через границы и время. Теперь любой турист может представить, как жили богатые люди прошлого, погрузившись в волшебную атмосферу риада.
Первое место, которое произвело на меня оглушительное впечатление, это местная кожевенная фабрика под названием Chöre Tannery. Смотрите сами. Chöre Tannery — это крупнейший и один из 3 кожевенных заводов в городе, работающий по этим технологиям аж со средневековья. Он расположен в старейшем квартале Медины. С момента основания города кожевенная промышленность непрерывно работала в том же режиме, что и в первые века. Сегодня эта промышленность считается одной из главных туристических достопримечательностей. Такие заводы заполнены круглыми каменными сосудами, наполненными красителями или белыми жидкостями для смягчения шкур. Такой сильный запах там из-за того, что там используют голубиный помет для первичной обработки кожи. И краски там используют натуральные. Например, такой яркий желтый цвет приобретенных мной тапочек сделан за счет шафрана. Кожаные изделия экспортируются по всему миру. А вообще я ходил там, смотрел на всех этих работающих людей, и у меня что-то щемило в груди. Они работают там каждый день под палящим солнцем, в этих запахах и почти по пояс в этих жидкостях, и получают свои крохи на жизнь. И поэтому, покупая тапочки, зная все это, я из моральных соображений не мог торговаться с этими людьми. А ты бы смог? Не знаю, как у вас, но у меня от этого сюжета возникают эмоции, от которых ничего не хочется говорить. Но как бы то ни было, мы продолжаем наше путешествие. Если вы устали от городской суеты, приходите в парк Жнанспиль. Это очень красивый большой парк с пальмами, с мандариновыми деревьями, очень много разных кактусов. Потому что в городе отдохнуть очень сложно. Там очень много суеты, улицы очень концентрированные, очень много людей, какого-то транспорта. И поэтому ваше внимание постоянно на пределе. И там нету вот таких вот лавочек, к которым мы привыкли, или маленьких сквериков. И поэтому вот такие парки именно здесь, в Марокко, ценишь намного больше, чем в Германии или в России. Потому что здесь они просто необходимы, чтобы перевести дух от суеты. Ответить на некоторые вопросы о жизни Марокко мне помог мой друг-марокканец, с которым я познакомился в этой поездке. Hi guys, my name is Bilal. I am Привет, 15 years old. меня зовут Беляль. I live here Я in живу в Casablanca. Касабланке, и мне 20 лет. Я работаю в обычной компании, но скажу по секрету, мне не нравится моя работа. Давайте лучше начинать. So let's start. Religion taught us to be nice with other people. Главная идея нашей религии – это быть дружелюбным с другими. Если вы приедете в Марокко, вы будете приняты с большой теплотой. You will have a nice hospitality. Yes, because that's in our religion. Да, они должны, потому что это часть религии. Распространенная накидка для женщин, скрывающая лицо, называется хиджаб.
Под словом хиджаб могут подразумеваться разные виды мусульманской одежды. Накидка, покрывающая все тело, только лицо или только голову. Hijab. So not alone. The rest was I can call it hijab. К Белялю мы еще вернемся, где он расскажет о традиционной и самой вкусной еде. А сейчас мы посетим одно из самых величественных мест города на холме. Это гробницы клана Маринидов. Мы с вами находимся на территории гробницы Маринидов, которая была построена приблизительно в XIV веке. А в XIII веке Мариниды, они взяли Фес и построили здесь дворцы, замки для себя. Это было все севернее Медины, севернее старой части города. И вот сейчас то, что мы видим, это то, что осталось с тех времен от вот этой великой династии. И здесь, на этом месте, открываются просто потрясающие виды на город. Весь город просто как на ладони. Вы можете видеть даже горы Атлас вдалеке. И вокруг этого холма расположено кладбище мусульман, которое отличается вот такими белыми камнями, надгробными камнями, которыми просто усыпана гора. Вот с этой стороны, можно увидеть с другой стороны. Там, на горе, ко мне подошел Мухаммед и предложил услуги гида. Я не смог отказать, смотря на его добрые глаза. Как он рассказал, у него 3 детей и жена, и таким образом на горе он зарабатывает для семьи. Там, с левой стороны, в 200 километрах находится Алжир, а здесь, за городом, в 40 или 50 километрах, горы Атлас. С правой же стороны, в 60 километрах, стоит известный город Мекнес, а за ним, в 300 километрах, находится Касабланка и немного левее сам Марракеш. В отличие от суеты старого города, здесь находиться очень приятно, потому что здесь не ездят мотороллеры, мотоциклы вокруг тебя, слух отдыхает. В такой стране, как Марокко, уровень достаточности населения очень разнообразный. В городах больше возможностей зарабатывать и как-то крутиться, а в маленьких поселениях с этим сложнее. И берберы,
или их еще называют амазигами, о которых я рассказывал в этом видео, ссылка на экране или в описании к видео, в основном живут в пустыне, в маленьких поселениях, в домах без света и воды, занимаясь сельским хозяйством или скотоводством. Так вот, в туристических местах очень часто можно встретить детей, которые своей обаятельностью, демонстрацией некоторых умений или продавая что-то, пытаются заработать немного денег для семьи. Когда мы остановились посмотреть на органовые деревья, этот мальчик просто вышел к нам откуда-то из поля с овечкой на руках и немного общался с нами. Эти дети продавали небольшие сладости в туристическом месте, а вот эти демонстрировали свои умения, стояние на ослах. За все это они получали монетки, быстро распределяя их между собой. Вы посмотрите на эти милые глаза. Как можно равнодушно пройти мимо такого? Chào. Chào, chào. Chào. Welcome to Morocco. Если ты побывал в Марокко и не попробовал национальную еду, считай, что ты жизнь прожил зря. В этом вопросе помогает разобраться Биляль. The most popular dishes in Morocco are tagine and couscous. Yes, tagine. Наиболее популярные блюда в Марокко – это тажин и кускус. Если сравнить с нами, то по популярности это как у нас борщ или пельмени. А вообще в Марокко много блюд, в том числе и супы. Soup. Yes, like Из гостеприимности Биляль пригласил меня в ресторан национальной кухни, так как хотел, чтобы я попробовал по-настоящему местную еду. Имя ресторана, кстати, Таня. Там я заказал бобовый суп харира и мясо-гриль. К нему принесли салатик, еще традиционный горячий хлеб, который называется тафарну. Он прям теплый его принесли? И при помощи него, а не вилки и ножа, вы будете кушать как настоящий марокканец. and you eat it. Really good, really good. В общем, поход в ресторан мне запомнится надолго, потому что приглашение туда пойти было от души, и еда была бомбически вкусная и, в общем-то, недорогая. Спасибо тебе, мой друг Биляль. А у меня снова вопрос. Вот посмотрите, старый город Медина обнесен крепостной стеной. Это было такое защитное сооружение. Как вы думаете, для чего вот все эти многочисленные отверстия в стене? Какую функцию они несут? Жду ответов в комментариях, и лучшие традиционно попадут в записи канала. Are very friendly, so tourists can travel. В Марокко люди очень доброжелательны, и вы можете уверенно отправляться в путешествие. А из моего личного опыта я могу это только подтвердить. И во время своего путешествия я видел много девушек, путешествующих в одиночку, и все с ними было хорошо. We actually have stereotypes about Russia. Самый распространенный наш стереотип о России – это то, что там очень холодно, но я знаю, что это не так. Из мест мне известны Кремль и очень красивая природа России. That Morocco is beautiful, it is culture, it is beautiful. Как марокканец, резюмируя, я могу сказать, что Марокко – красивая страна с живыми традициями и культурой.
Но как и везде, есть плохие и хорошие люди, которых, в общем, большинство. Здесь очень хорошо путешествовать и близко знакомиться с обычаями, потому что люди очень доброжелательные и открытые. Yes, I don't think this is for future. Находясь в Фесе, я был в 3 однодневных поездках, речь о которых пойдет в этом разделе. В первой поездке я посетил римские развалины Волюбилиса. Там у нас было около 3 часов, чтобы спокойно осмотреть всю территорию громадного археологического парка. Это место на самом деле превзошло все мои ожидания. Очень атмосферно, умиротворенно и впечатляюще. Следующей остановкой была смотровая площадка с видом на город Мулай-Идрис. Он знаменит расположенной в нем гробницей Идриса I, первого важного мусульманского правителя Марокко, в честь которого и назван этот город. Гид сказал, что это то место, откуда берет свое начало мусульманство. Так ли это? Знает кто из вас? И последняя остановка был город Мекнес, в котором гид провел нас по основным местам Медины в центре города. Там мы посетили мадраса Буинания, здание исламской высшей школы. Она была построена также династией маринидов, то есть мы видим, что эта династия широко поддерживала систему образования во всей стране. Но, честно говоря, когда я впервые увидел мадрасу в Марракеше, я подумал, что это дворец какого-нибудь короля, а не какая-нибудь не школа. Такое же чувство у меня возникло и сейчас. То есть все это подчеркивает то, что образование для маринидов имело исключительное значение, и оно было одним из приоритетов их политики. По желанию, за небольшую дополнительную плату мы ходили в музей музыкальных инструментов, в котором находится большая коллекция как классических, так и традиционных музыкальных инструментов. Если кто из моих подписчиков профессиональный музыкант, то вы меня сейчас поймете. Я был очень удивлен узнать, что в Марокко тоже производили лютни, и они выглядят так же, как и те классические итальянские лютни, которые мы все знаем. Да, формы корпуса они, может, самой малости отличаются, и количеством струн тоже, но в основном один в один. В описании оставлю 2 ссылки для сравнения. На одной звучит марокканский уд, так называется этот инструмент, а на другой – классическая итальянская лютня. Кто услышал разницу в звучании, давайте обсудим это в комментариях. Второй день я посетил голубой город Шефшаван. Там было предостаточно времени погулять по всему городу. Гид не представлялся. Из моих фильмов про южные испанские города мы знаем, что с 13 по 15 века объединенная армия христиан освобождала Иберийский полуостров от заселия мавров-мусульман. Этот процесс назывался реконкиста. В это время много мусульман были вынуждены вернуться назад в Африку.
Одним из таких выходцев считается и был основан город Шефшаван. Сильнейший импульс для развития города придал в 15 веке Альгамбрский эдикт, повелевавший маврам, мусульманам и иудеям покинуть Испанию. Так вот, прибывшие сюда испанские мусульмане и евреи сформировали современный вид города по образу своей родины Андалузии. Друзья, если вы путешествуете по Марокко, обязательно посетите город Шефшаван, так называемый голубой город или город с синими фасадами. Вы посмотрите на эту красоту. Эти маленькие улочки, синие или голубые, не оставят вас равнодушными, и вы просто влюбитесь в красоту этого горного города. В течение столетий город был объявлен священным местом, и посещение его иноверцам было запрещено, поэтому Шефшаван сохранил в неприкосновенности свой средневековый облик. А почему все дома выкрашены синим или голубым цветом? То на этот счет есть одна легенда. Евреи и мусульмане, которые закладывали город, хотели, чтобы он сливался с небом и морем. В моей третьей однодневной поездке я посетил Берберскую пещеру и лес с настоящими обезьянами, которые прыгают с ветки на ветку. Но обо всем по порядку. Главной целью этой поездки был все же обезьяний лес. До него мы посетили настоящую Берберскую пещеру, где в основном раньше жили эти народы. Бабушка собственника дома, который построен над пещерой, жила именно здесь. Вот ее фотография. Здесь нам рассказали некоторые исторические факты, показали все помещения пещеры и потом угостили настоящим берберским мятным чаем, который мы попивали, сидя в кружке. Все это воссоздавало атмосферу тех времен. Подробнее о том, кто такие берберы, вы можете посмотреть в моих уже вышедших фильмах про Марокко. Ссылки найдете в описании к этому видео. Ну и наконец, нас привезли в волшебный лес, в котором обитают семейства обезьян, где мамы бегают со своими детенышами и самцы пытаются отнять у них еду. Они сидят на деревьях. Внимание! Не стойте прямо под ними, потому что они могут либо прыгнуть на вас, либо неожиданно пописать сверху. Избегайте момента вблизи мамы обезьяны с детенышем и приближающемуся к ним самцу. Мама начинает рьяно защищать малыша,
и в этот момент вы тоже можете случайно попасть под раздачу. В целом это был уникальнейший опыт взаимодействия с природой. Not in my pocket, please. Tasty, yeah? Tasty. Wow, so face. Oh yes. It's enjoying, huh? It's enjoying banana. Wow. После леса же мы остановились в ближайшем городке, и также у нас там было время погулять и даже посмотреть на город сверху большого холма. И там мы нашли нетуристический рынок, цены на котором раз в 5 ниже, чем в туристических местах. Старайтесь искать такие нетронутые туристами места для хороших покупок и еще более искреннего общения с местными добрыми людьми. Это Марокко. Друзья, опять настало время подводить итоги. Второй раз в Марокко я чувствовал себя уже более комфортно. Ближе познакомился с историей, культурой, людьми, приобрел новых знакомых, а возможно и хороших друзей. Понял, как вести себя на рыночных улицах и познакомился с жизнью и чаяниями местных людей. И все эти дни в голове кружилась мысль. Неважно, красивый человек или некрасивый, красиво он одевается или некрасиво, какой у него цвет кожи, что он ест, где он живет, какие у него сексуальные предпочтения. Все это неважно, если перед вами стоит человек с большим сердцем, с красивой душой, который искренне хочет познакомить вас со своей страной, не жалея ни сил, ни времени, ни денег. Именно такими я открыл для себя марокканцев. Именно с этим теплым чувством, после всего того, что я здесь пережил, после всего общения со всеми людьми, которых я встретил за эти дни, вот именно с этим теплым чувством сегодня я уезжаю из страны с мыслью снова вернуться, потому что мне здесь очень понравилось. Ну а если понравилось и вам, буду рад вашим подпискам, лайкам и комментариям, потому что ваша активность поддерживает мою деятельность и мотивирует меня на создание новых красивых видео. До новой встречи! Пока-пока!